Всем привет! С вами Гриша, канал Гришаня Мотор. Сегодня будем работать в Яндексе, город Комсомольск-на-Амуре. Я уже сделал один заказ, 172 рубля, было 204, коротыш. Время у нас 7:21 вечера, мы начали в 7. У нас тут метель, но даже горит коэффициент на дзёнгах. В городе нету. 30-100. Все, ждем заказ. А вот и заказ. Жирная рыба. Плюс 80. Нормально. Где у нас пассажир? Близкий. Заводчане поедут. Все, поехали за заводчанами. Вообще для такой погоды такого коэффициента маловато. Ветер жесткий, холодно, капец на улице. Мы тут возим за плюс 20, ну сейчас плюс 80. Первый был плюс 20. Это же смех. А люди возят все равно, куда деваться. Работать надо, денежки зарабатывать надо. Кто-то бонусы выкатывает, мне бонусы не дает уже, наверное, месяц. Почему-то. Было бы неплохо, если бы мне дал бонусную цель. 1000 так на 20 за 100 заказов вообще было бы хорошо. Это шутка, конечно. У нас таких бонусных целей не бывает. 5-4 тысячи там за 100 заказов. Фигня, короче. Ладно, мы подъезжаем. Погнали работать. Вот куда мы поедем. Любимая привокзалочка, 2 адреса. Все как мы и любим. Я надеюсь, это будет стоить рублей 500. Развезли заводчан. 22 минуты получилось. 453 рубля. Ветер жесткий, аж машину качает. Ух. Вон, смотри, как тетку сдувает. Вообще трэш полнейший. О, вообще кошмар. Сейчас у нее коробка улетит. Блин, жестко. Все. Прорывается спиной. Что поделать так? 5 звезд. Тетки супер вежливые были. Ходим на линию. Я снялся, чтобы мне ничего не летело. И забыл выйти на линию, когда подъезжал к конечному адресу. Приехали на ЖД вокзал с Пирогова. 108 рублей. Желтенький заказ, вообще без коэффициента. 3 минуты 42 секунды. Так. Сейчас я покурю, и мы выходим на линию. Алкашка круглосуточная. Вот такой заказ плюс 90. 2 километра подача. 5 Игоря Шелдона. 5 рейтинг пассажира. Будем надеяться, что люди там нормальные у нас поедут. Плюс 90. Не будут бухтеть, что цена высокая. Хотя у меня по безналу все более-менее адекватные люди есть. Наличку включишь, начнется: ой, что так дорого. Вот эти пассажиры Максима, которые по Максиму уехать не могут, заказывают Яндекс и потом в шоке от цены становятся. Так. Не торопиться. Можно забуксовать и не успеть выехать. И снесут морду ласточки моей. Метель. Чуть на камеру не особо видно ветер. Но ветер жесткий вообще прям. Просто кошмар. Красный. Как обычно, светофор красный этот. Итак, мы подъезжаем. Я тут намело. Не застрять бы.
Сейчас посмотрим, куда мы поедем. Игры Шелдона. Кирова 3. Нормально. Можно ехать. Главное, что не в Чигиря. Да, держите, чтоб не улетело. Здравствуйте. Здравствуйте. Кирова 3, да? Да, верно. Восемь минут ехали, 261 рубль. Ничего в цепочку нам не пришло. Заказ будет оплачен картой. Минус 9. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Вот это, сука, твари. Все. Пиздец. Наработался, нахуй, Яндекс. Ебались гуси. Извините за маты, но иначе ты не скажешь. Все, приплыли тапочки к дивану, короче. Бля, вот это вообще, конечно. Блин, ну как так-то, ё-моё. Все. Блок улетел. И что делать? Я в этот реестр решил встать еще на прошлой неделе, отправил, и что-то все колом вообще. Че, такси Максим, здравствуй, что ли? Ё-моё, ну как так-то, а? Вот, набережная. Минус 9. Тип занятости. Блин. Че, все, мне теперь ничего не будет давать, да? Блин. Сейчас подожду. Посмотрю, будет что-то давать или нет. Посмотрим. О, минус 8 стал. Все, я 10 минут стою уже. Ничего мне не приходит. В других парках у меня тоже минус 8. Так что работа в Яндексе окончена. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.